Лучшая похвала от друзей слышать, что я заколебал их своими сторисами. Продолжаю. Короче, акция в наличии, акции продаются по очень адекватным ценам, например, Type-C USB, вот такой вот замечательный провод, можно купить за 400 рублей, Hoka Premium, быстрая зарядка, 6 ампер проводимость, 1 метр длина. И вот такой вот замечательный блок, он один остался. Я не думал, что я сегодня говорил уже об этом, блин, он очень крутой. И они как бы вместе очень гармонично смотрятся. Все вместе 1150. Камон.